Разрезаем 2 банана вдоль. Растапливаем 15 грамм сливочного масла и 40 грамм коричневого сахара. Выкладываем бананы в сковороду. Приготовим тесто. Смешаем 1 яйцо, ванилин, 100 грамм сахара, 40 мл растительного масла, и 100 мл ряженки. Также можно взять кефир или йогурт. Просеиваем 100 грамм муки и пол чайной ложки разрыхлителя. Вливаем тесто поверх бананов. Выпекаем 35 минут при температуре 180 градусов. Приятного аппетита!